А сейчас я вам завангую вещь, которая будет продаваться, потому что она сейчас актуальна. Я ее называю снежок. Посмотрите, пожалуйста, на эту плитку. Она матовая, с глянцевыми вставками. Видите? Такие отпечатки изморози на плитке. Я не знаю, мне кажется, ее нужно использовать во многих проектах. Какая-то рабочая стенка, может даже кухни. Выглядит очень эффектно, очень мощно и очень классно. Ну, естественно, лучшая цена только у нас и доступность. В районе $30 будет метр квадратный. Это 1200-1300 гривен. Я не знаю, что может быть дешевле. Ну вот что может быть дешевле. Приезжайте, покупайте.